О. Это на обломано. Ну, вид на 3. Кто-то столик протрет, блин. Вот, я уйду. Я пойду. Мне надо... Забыл я пакет мусора. И мне надо что-то липкое, видишь, от этого. Ну, Так залезь, помой руки в умывальнике. Умывальник там есть. Есть тут вода? Да. Есть. Нет. Мне просто немножко... Ведь салфеток нету, целая, смотри, сколько салфеток. Ну, у меня есть, вон, я же взяла. Вот полотенце. Вон полотенце, руки Я вытерла. вытерла, видели? Видели? Это ступенька. Нет, это чтобы ты летала в воздухе. Ну вообще да, это ступень. А вроде сейчас и не жарко, нормалек. Так, Ну, снимаем. сейчас посмотрим. Позорище. Сейчас. Тоненькие ножки. Все, нагребли земельку и уехали. Снимаем.
Я все равно свою музыку накладываю.
Давай же как есть. Залазь! Валя, вон не залазит! Дима! Залазит все. Снимай кофту. Снимай, я тебе дам новую. На, Дёдя. Давай. Снимай кофту. А что ты зажигание включила? Закрывай. Давайте не будем ехать, давайте попьем. Где давайте? Воспитали, да? Ой, даже такая любимая доча.